Тим, я должна тебе сказать кое-что важное. Да. Да, ребят, да, скоро буду. Да, давайте, давайте. Все, дорогая, давай попозже чуть поговорим, хорошо? Хорошо. Алло, Максим. Да, солнышко. Боже мой, что мне делать, Максим? Что случилось? Я беременна. Это же... Блин. Что? Послушай, послушай, я не хочу, чтобы ты переживала по этому поводу. А если мама узнает? А учеба? Алло, Максим. Максим, мне нельзя сейчас рожать. Максим, я сделаю аборт! Ты слышишь меня? Позволь мне родиться. Я люблю тебя. Я чувствую все. Слышу каждый стук твоего сердца, каждый твой вздох. Радуюсь, когда радуешься ты, и грущу, когда грустно тебе. Жизнь такая важная. Я очень хочу жить. Я так хочу, чтобы ты качала меня на ручках, чтобы ты всегда называла меня своей девочкой, дочкой. Я люблю тебя. Должна родиться. Почему мне нельзя увидеть голубого неба, вздохнуть чистого воздуха? Ты хочешь лишить меня радости жизни? Забери меня отсюда. Мне страшно в этом мире не родившихся детей.
убивай меня, пожалуйста. Я так хочу жить. Господи, как я могла только об этом подумать? Жить, доченька, я люблю тебя.